Леонід Хоміков, ВГО «Народна істрація. Ви тут згадали про те, що були якісь корупційні схеми, які впровадила минула влада? Будь ласка, розкажіть, що це були за схеми, як вони діяли? Напевно, вам за цей час вдалося від них якось звільнитися, бо дуже цікаво, які можуть бути, чи може бути погіршена, хто може затікнути на ваше майно, на ваші прибутки, на ваші податки. Як це от відбувається? Що таке корупційні схеми навколо вашого підприємства? Коррупционными схемами? Спасибо. Коррупционными схемами мы называем следующую работу, которая не так давно была на нашем предприятии. То есть были так называемые посреднические предприятия. Это предприятия, которые стояли между предприятием Артем Соль и конечным потребителем. Между производителем и потребителем был так называемый посредник. Их таких предприятий всего было. Украине. Вот представляете себе, чтобы снабдить всю Украину солью, было всего 5 предприятий. Сразу подводный вопрос. Какое по стратегически важное предприятие? Какой процент потребности соли в Украине закрывает Артем Соль? Артем Соль потребность закрывает порядка 95% всю Украины. В цифрах, в отгрузке, чтобы вы понимали, вне сезон это лето, порядка 100 тысяч тонн потребляет Украина соль в месяц. В сезон это, ну, все будет зависеть от зимы, порядка 200 тысяч тонн. И вот этот объем распределялся через ну, всего лишь несколько предприятий. Сегодня эти предприятия э, не работают с нашим предприятием. Сегодня на наше предприятие может прийти любой потребитель. И работать непосредственно с производителем, то есть с Артем Солью, приобретая у нас соль. То есть, соответственно, до конца года мы сэкономили предприятию порядка 22 миллионов гривен чистой прибыли. Соответственно, 22 миллиона останутся на предприятии, 22 миллиона останутся в нашем государстве.